В украинской разведке сообщили, что российские офицеры массово уникают фронту, ховаючись у тыловых частинах. Про это сообщает Главное управление разведки Минобороны Украины. Товарищи финансистам тоже хочется в этом плане задать вопрос. Вам что, 33 лет не хватило? У вас там сколько уже поколений сменилось? И как-то... Ну, Опять-таки, получ... так и хочется спросить, я вижу, не получается, <свистит> товарищи, ну как можно работать-то вот в стране? Может, вы не тем путем идете? Правильно, якщо ніяк не можете прийти до поставленої цілі, може вообще движения в другому правлінні. Понад 45% офіцерів Збройних сил РФ, які перебувають у складі резервних підрозділів Південного військового округу Збройних сил Росії, не мають жодних законних підстав для проходження служби в тилу. Зокрема, в документах, підписаних російським начальником штабу Південного військового округу генералом-лейтенантом Михайлом Зуськом, виявлені факти безпідставного переведення переведення понад дев'яти сотень офіцерів до тилових частин, з них щонайменше 200 призначили попри вже заповнену штатну чисельність підрозділів. Також фіксуються випадки самовільного залишення служби цими так званими резервістами. У ГУР відзначають, що масова втеча російських офіцерів з передової оформлена як формальне переведення в тил. ці у ГУР відзначають, що Масова втеча російських офіцерів з передової, оформлена як формальне переведення в тил, свідчить про деморалізацію та кризу в російському командному складі, усвідомлюючи масштаби втрат і неминучість власної загибелі, офіцери держави агресора намагаються будь-якою ціною уникнути участі в бойових діях. А, ну я хотів би вас поправити, не питайте, будь ласка, ілюзії по отношенню госпожина вона... давний так сказать агенты группы Нарышкина рефа вот, в структуре российской власти она лично знакома с путиным и ее недаром называют личным банкиром Путина. Да? то есть он прислушивается к ее рекомендациям вот. на нее сейчас очень активно идет нападки со стороны российского оборонного комплекса, в частности, главы Ростеха вот, и его протеже в правительстве. Я очень внимательно слежу за этими процессами. Вот. И вот на базе их конфликта, в основном, да, мы получаем с вами, россияне получают правду о том, что действительно происходит в российской экономике. Вот. И действительно центральный банк еще 27 мая признал, что снижение ВВП Российской Федерации в первом квартале с учетом сезонности составило 1,2%. И позднее эту же информацию подтвердил СМАК, это центр макроэкономического прогнозирования, которым руководит брат министра обороны Белоусова, министра обороны Российской Федерации. Вот, то есть действительно у них уже э, в первом квартале наблюдалось такое не охлаждение экономики, а они уже подходят к рецессии. Э, причем э, эта официальная статистика у них довольно сильно искаженная. Вот, если э, брать, допустим, статистику прошлого года, э, то они себе нарисовали инфляцию около 10%. На самом деле инфляция по чеку у них была где-то порядка 23%. Вот. И из-за скажения вот дефлятора ВВП им удалось показать, что у них якобы рос ВВП на 4-3%. Но это, знаете, из области экономической дискуссии, да, то есть между экономистами и профессионалами. Вот. Но даже если брать их официальную статистику и вырезать из нее полностью оборонный сектор, вот, то у них практически все... Отрасля, кроме там фармацевтики и IT, они все снижались или находились в такой стагнации, когда там нулевое движение, и поэтому, если, скажем так, переходить на язык экономики, да, экономической науки, то их вот состояние нынешнее можно описать как глубокая сегментированная рецессия. То есть они уже в ней находятся где-то порядка там, 6 месяцев, да, но все еще э, она недостаточно сильная, и официальные стати органы статистики, э, перекручивая информацию, донося ее там несколько по-иному до потребителей, до россиян, вот, они убеждают, что все-таки экономика растет. И они это делают не только э, там, для э, населения, да, чтобы так сказать, поддерживать уровень потребительской уверенности, бизнес-деловой активности деловых ожиданий, вот. они это делают и в том числе для международных партнеров, для того, чтобы показать, что вот Россия может воевать вечно и так далее. То есть это вот такая информационная стратегия, которая рассыпается при первом же да, таком даже беглом взгляде на их макростатистику. Далее. а что это за стратегия, которая называется национализация? Хотя Путин, вот буквально сейчас, вот этот диктатор сказал, что это процитирую, это возня, а не национализация. Так он отказался называть решение суда о передаче аэропорта Домодедова в руки государства. Вот вот такая национализация, о чем она нам говорит, и говорит ли она о том, сколько еще осталось российской экономики? Ну, смотрите, у них сейчас стал вопрос, где брать ликвидные ресурсы для того, чтобы продолжить войну потому что запасы исчерпаны, в фонде национального благосостояния осталось там порядка, опять же, по их статистике, которой я не очень доверяю, порядка 2 триллионов, там 2,3 триллиона э, рублей, при том, что дефицит они подняли плановый уже в мае месяце э, до э, 3,8 триллиона, э, занимать им особо негде, у них есть вот э, как бы несколько вариантов, где брать деньги. Первое, это повышение цен на монополии. Вы видите, что у них повышаются цены на электроэнергию, на газ. Газпром хочет повышать цены дважды в год на 20% в течение следующих трех лет и так далее. Там выросли тарифы на почту, услуги почты России. Ну, то есть у них эта система такая, знаете, советская калька, она у них с тех времен осталась, и они вот этим занимаются сейчас. Вот. Второе, это повышение налогов. Они полностью провалились здесь, потому что значит, они собрались с помощью прогрессивной шкалы, которую они вели с Нового года по доходам физических лиц населения, значит, собрать 550 миллиардов рублей для их бюджета, это не очень много, но это был не общий сбор, а это был как бы эффект от введения, вот, повышения самого налога, именно введения прогрессивной шкалы. Но они собрали только 50 миллиардов, выше, чем планировали. Вот. То есть это очень говорит о том, что они в 10 раз в в первом квартале не успели э, выполнить, э, скажем так, свой план по повышению доходов именно от вот этой прогрессивной шкалы. Более того, по данным того же ЦБР, остатки на счетах по криптовалютам у россиян увеличились за вот последние 5 месяцев на 27%. То есть это все показывает то, что россияне не хотят платить повышенные налоги, они остро реагируют на эти вещи, и это вопрос такой очень вот проблемный.